Дякую, що з нами залишаєтеся. на телеканалі Київ у Прямому ефірі продовжується програма громадська приймання сьогодні. Понеділок, 15 грудня. І сьогодні, цього дня в усьому світі відзначають, як би ви думали, який день. Міжнародний день чаю, китайці свято вірять, для початку з чаєм потрібно взагалі познайомитися, роздивитися його форму, відчути аромат, сутність і сам чай налаштується на вас. До речі, саме чаювання – відмінний спосіб тренування дихальної системи. Адже обсяг чайного повітря, яке ви вдихаєте і видихаєте, збільшується в порівнянні станом спокою. Ми за кілька секунд будемо в ефірі святкувати. Міжнародний день чаю. Всім вам пропоную долучитися і, можливо, вже хтось приготував філіжанку чаю. Можливо, хтось поруч є. Відправляйте його. На кухню самі залишайтеся біля телевізору і починайте нам телефонувати. Це буде за кілька секунд. У нас у студії Поліна Гривасюк, ведучий спеціаліст чайної компанії 223-09-71. Шановні глядачі, чекаємо дійсно на ваші запитання. Ми тут будемо зараз майструвати. Ну не буде, можливо, у нас там китайської церемонії. Це вже така не інша. Буде, справа. Так. Але Поліночка дуже рада бачити. Я вас так же. дійсно приємно і такі в нас погода ніби покращила. на увазі в питанні. Хоча для зими це погано, коли така погода. Хочеться, щоб на новорічні свята, правда, Як якось сніжок mm -hmm. і сказка була. Mm -hmm. Правда, ну, якось минуло тижня. Так було красиво, правда. А зараз вже так. Yeah. Ну але чай ніхто не відміняє. Як на сході кажуть, що чай треба пити гаряче будь-яку пору року і влітку, коли навіть спекотна, тоді спека вона змінюється. Так, да. Что нового в свете чайного мастества, что чай, Что нового? Я вам сегодня принесла показать вязаный чай. Это зеленый вязаный чай э, внутри а, с цветами. Багатый. Очень красиво он раскрывается. Вот, И мы сейчас празд... его попробуем. Французский эксперт, сразу до чая, молодец. Да. Сразу попробуем с вами его заварить. О, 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 красный, будем брендер. пробовать. Э, здесь четыре шарика, они все разные. Цветные, да? Разные, да. Красный это улун. Тут хризантема красная, есть вот такой здесь красная гвоздичка. Мы с вами заварим шарик невесты, жасмина или лилией называется. Я? И к Шарик невесты. Очень красиво раскрывается чай с веночком. Мы не подобаем мы уже Есть тоже зеленый чай, он связан форме сердечка. Здесь, как правило, три вида цветка вплетают: это жасмин, лилия и амарант. чай? Это китайский. В Китае только связывают чай, в Японии это не практикуют. Вот, поэтому мы сейчас с вами долго... Рас... Давай это зробим. Как правильно нужно заваривать вязаный чай? Прежде чем заварить, мы должны разбудить чай. Для этого мы споласкиваем чайник теплой водичкой. Угу. То есть мы делаем так, чтобы он немножко был теплым. Так. Воду эту мы слив... Давай, да. сливаем, угу. кидаем угу. шарик с чаем. Так. Вода должна быть для заваривания чая, не кипяток. Это 85 градусов э, температура. Заливаем. О, сейчас будет что Заливаем. Заливаем. Наша наречена будет... Да, Но... накрываем крышечкой и наблюдаем, как будет чай распускаться. То есть для таких чай. Чаев... зеленый чай. Это зеленый чай. Бывают они белые, бывают угу. улуны, как я сказала, это уже бирюзовые чаи. По степени ферментации они между красными и зелеными чаями. Вот мы уже можем видеть, как э, шарик постепенно начинает раскрываться. Ну, в процессе этого. А будет... ему мушины тра- ну, Сколько это хвилин а, Вообще как такого Не нету, да. Ну, в течение 10 минут он раскроется. Обычные зеленые. Зеленый Делится, Да. Тихонечко, тихонечко, mm -hmm. листочек за листочком, почечка ну, я раскрывает. Я так что это дорогие чаи, правда? Не дешевые. Ну, то, но, что, в принципе, это же руч... Руч... Это ручная работа. Это ручная работа, да. Все вязаные чаи скручиваются mm -hmm. вручную. Как правило, делают это женщины. Вот, но скажу так, что... Дивиться, что с нарочиной бывает. <с происходит> не стоит жалеть э, денег на такой приятный и вкусный mm -hmm. чай. Тем более, что он будет полезен, он будет прекрасно вас Видите, он уже поднимается вверх, будет сейчас mm -hmm. распускаться. И уже мы можем видеть, что mm -hmm. цвет, mm -hmm. цвет настоя превращается mm -hmm. в желтоватый такой цвет. Пока чай заваривается, я могу рассказать вам... Давайте. А, а вы едином не скажите, один же раз можно заливать? Нет, такой чай вот мы, можем, мы можем заварить его как минимум три раза, три раза э, только увеличивая время температуру и время заварения. То есть, если мы сейчас с вами заварили э, этот шарик uh -huh. 85 градусов водой, то второй раз мы с вами заварим уже градусов 90-95. Но uh -huh. не кипятком. Uh -huh. Ну и подержим чуть-чуть дольше, чтобы он заварился, настоялся. Так, ну давай, это еще чай. Да, а -а -а. что-нибудь из полезного. Хотела бы вам сказать, что сейчас набирают обороты чай, которые полезные, купожирные, точнее чай с добавками. В Японии придумали такой чай Называется он генмайча. Генмайча? Ген Майча. А, Майча. Чем он интересен? Глупо, Я буду высыпать пол пакетик, не буду выступать в не, треба, не треба. Да, смотрите. А, в Японии э, женщины все худенькие, стройные, угу. маленькие. За счет чего? За счет того, что они все время сидят на диетах на э, разнообразных. И тут японцы придумали, значит, такой чай для гейш. Завтрак гейши называется геномачи он с пропаренным рисом. Что он нам дает? А вот это белый Да, он раскрывается вот этот вот коричневый, Машу. это рис, и когда он пропаренный, он получается вот раскрывается в такие, угу. как попкорн, знаете, он когда жарится, он начинает так вот угу. лопаться, и вот получаются вот такие беленькие красивые цветы. Чем это хорошо? Чем это полезно? Вы, когда завариваете этот чай, получается такой чайно-рисовый отвар поступает сигнал в мозг о том, что якобы вы что-то поели. То есть таким образом этот чай может э, блокировать сигнал голода в вашем мозгу. То есть вы можете часа два-три стабильно, mm -hmm. ну не кушать, попили чай, как сказать, и можно и поели. Ну а це, я вижу, что ешь чаинки сами, так? Да, конечно. Вот смотри, зеленый? Это зеленый, зеленый, японский чай, да. Вижу, да. все это все видно. Можно трошки посмотреть? Да. Я хочу... да. пахнет? Ну, пахнет. Шевенток. У него вот такой интересный своеобразный аромат. А, ну чай ведь чуваете, правда, чай, ну, чай с и едят. Дальше. Слухайте, а уже курсуется по-путому в Украине этот чай? Да. Курсуется, да? Особенно женщины пьют, вот приходят к нам, и мы советуем его летом пить. Потому что, как правило, Летко, летом, летом все хотят похудеть. Плюс угу. пить зеленый чай, потому что он хорошо тонизирует. Вот. Ну и этот чай Генмач, он популярен именно в жаркую так летнюю погоду. Такая процедура, 85 градусов, Зали... засыпаем. По поводу этого чая, все зеленые чаи э, завариваются 75 градусов. Угу. То есть, э, угу. давайте так. Белый чай, да. существует этот на, на первом месте, он заварится 50-60 градусов угу. должна быть вода. Потом идут зеленые чьи это 75 градусов угу. температурный режим воды. Дальше улуны и либо вязаные чьи это 85 градусов вода. И чем темнее чай, тем больше времени и температурный режим заварен. То есть красные и черные чаи мы завариваем, как правило, кипятком. Да, укроп, укроп, да. Так, так, там так все. И... Ну да, смотрите, мы у нас уже чай-то красиво завали, раскрывается. Мы уже можем видеть цветочек, вам видно? Я бачу, я, я на, на, на экране бачу, на мониторе бачу, так, Очень красиво. красиво. Еще я вам хотела рассказать Дуже о. В прошлый раз мы с вами говорили про пуэры, да, о, я том, что, о том, что они очень полезны mm -hmm. в мире считаются, и тем, что они выводят токсины с организма. Вот. Также вот предыдущая у вас... Есть? Была... Да, гость. <laughs> да. Этот чай способен не накапливать токсины в организме, метаболизм ускоривает mm -hmm. этот чай. Поэтому... А что это за чайок? Яка назвала? Пуэр. А, Только это, я то, вам что? в прошлый раз приносила, пуэр был спрессованный, а так. этот в мандарине. Как помните, в прошлый раз пуэр очень пах, такой земельно-древесный аромат у него да был я, специфический. А да? это он в мандарине. Мандарин используется, можете посмотреть. Мандарин используется как контейнер. То есть берут мандарин, очищают его полностью от мякоти, засыпают туда чай. Боже, и чай як приобретает… Боже, ведь э, Тут полиэтилен, а пахнет… Да. Надзвичай. Чай приобретает такой цитрусовый аромат, очень приятный. А заваривать у этом мандарине прям? Да. Открываете целлофан, там крышечка, крышечка снимается и там рассыпной чай. Опять же, из расчета одна чайная ложка вы кладете на чайник, завариваете, крутым кипятком настаиваете первый а, а, без этой шкирки? Не, не, не нужно круто Я, я заваривать, я... потому что чай уже напитался ароматом цедры самой непосредственно. Пахнет. Вот. Этот чай очень полезен, если вы хотите скинуть небольшой, Китай. небольшой вес, Китай, да? Да. Боже, Китай, он вам поможет. Ценности, ценности, ценности. Он будет прекрасно очищать. Вот. Дальше. Есть, Давайте, а... слушайте, стеки красивого принесли. Кулона, сразу стоит соромно за каждый выпитый чай с пакетиком. Сейчас с пакетиками это вообще, конечно, отдельная история. Но это швидко. Швейко. Швейко. Швейко, Сейчас, э, да. Сейчас набирают обороты популярности купажированные чаи. Что, Боже, мы называем, куп... Что мы называем купажированными чаями? Это чаи, которые с добавками. Есть Earl всем известен. Mm. Туда добавляется масло бергамота. Вот. Опять же, нужно различать хороший Эрл Грей от плохого Earl Есть химические элементы, которые сильно усиливают вкус э, бергамота, есть такие масла, которые только подчеркивают только не вкус. чьи Что это горишки? Правильно, это орешки? Горишки. Да. Это ага. за основу берется э, улун, сильно ферментированный. Да. Еще его называют дахунпао. Может быть, вы слышали? Дахунпао есть разных. Э, как правильно сказать? Разных разновидностей. То есть, uh -huh, uh -huh. есть в чистом виде, есть такой, который могут добавлять в купаж. Значит, вот в этом купаже добавлен дахун до пау. Здесь мы можем увидеть грецкие орехи, Yo. семена подсолнечника, тыквенные семечки, шоколадные звездочки. При заварении этого чая да, чай, я, чай ну, будет я чай пахнуть уже... таким орехово-марципановым ароматом. Горишки, марци... Это, все натур... Это все натуральное, то есть здесь нет никаких красителей, искусственных Слухайте. ароматизаторов. Поэтому... И цены реально смачно пахнут, правда. Марципана, правда, если кто-то да, пробовал правда. марципаны, марципаном, этот да. чай пахнет марципаном именно. Вот поэтому не стоит бояться купожирных сортов чая, есть такие, которые будут э, с пользой для вашего здоровья. Это чай, это еще и перекус невеличкий, не, не на вылочке, правда? Ну, Горишками... Если вы хотите съесть орешек, ничего там плохого нет, вы можете скушать орешек и вам, за это, сказать, вам, шеш... за, это, вам за это ничего не будет. Ба у вас шейпары все красивое? Еще есть что-то красивое. что-то необычное. Это ройбуш. Ройбуш это не совсем чай, это чайподобный напиток. Он произрастает в Южной Африке. Это, так скажем, кустарник. Угу. красного цвета, он имеет красный цвет, э, очень полезный и очень богат своими витаминами, минералами, микроэлементами этот, этот напиток. Сейчас он популярен среди... Идеей... что подивите, шановні, личи, дуже близенько на ройбуш. Ройбуш дуже часто э, продают в чайных таких лавках, как я их да. я называю. Он так не выглядит. Когда... Ну... Сам просто водят. Я не скажу, что всюди, но вводят в ману. Просто, если видно с экрана, под видите, якін має, вот, ж ройбуш. Да, это настоящий ройбуш с добавлением ягод черники. То есть мы видим, что ягоды а, черники угу. здесь присутствует, угу. никаких ароматизаторов и которые усилители вкуса здесь нет. Угу. Сам по себе ройбуш он очень имеет приятный сладковатый аромат и на вкус он даже будет сладкий, то есть он ройбуш не требует добавления сахара, Сукрута. ни меда, угу. ничего, сам по себе будет сладковатый. Посмотрите, можете понюхать его. Как Давай, правильно, мен... как правильно Скажи, выбрать мені, ласка, а, а, а нарочено уже готово? Нарочено уже майже готово. Давайте, я спробую. <рес> залишається 2 <дві> хвилинки. <рес> ну, трошки більше я хочу. Давайте, я хочу сейчас... в эфире эту красу скуштувати. Я, <рес> я очень, спробую, крас, очень дуже красиво. Очень красиво. распустился у нас. Слухайте, и чорниця відчувається, правда? <рес> да. Угу. Как правильно выбрать ройбуш? Ройбуш должен быть однородного цвета, яркого, насыщенного, ну, это красного. Uh -huh. да. Uh -huh. И листик и стебеляк, они должны быть тонко нарезаны, это 0,2. Ну well, давайте. 0,1. Oh. Попробуйте сначала. Ну, шо, на здоровье. Вдохните аромат. Uh -huh. Этого чая очень приятно пахнет. Uh -huh. Да? Uh -huh. uh -huh. Цветочный такой. Uh -huh. Здесь у нас. То есть это все ручье, но можно еще залить, будет, правильно? Конечно. А на шее один пакетик, чуть у мне не сдается. Все? Все пустив же. Пуэр мы показали, Робиш да, мы показали, будет. Генмач мы показали. Связанный чай мы показали. Класс. В принципе, все, да. Ну, что еще могу сказать по выбору чая? Когда вы приходите в магазин, и есть... Смакота, правда, вы вычтите, что так, да. а просто все. Люди, люди всегда спрашивают, как... Угу. Приходят как к нам, как в, в аптеку. А чем чай... Мне нужен чай, который бы нам вылечил. Как правило, чай не является лекарством. Чай бывает может быть полезен, так и также и вреден. А, У бирюзовые чаи, которые вот я вам показывала, mm. связаны. Они есть также и в рассыпчатом виде. Это классический, это улун-тагуанин есть, да пау это сильно ферментированный, еще его многие называют красный халат. Эта часть способен стабилизировать. Красный халат? Да. Ну, это по в китайском mm -hmm. переводе он называется mm -hmm. красный халат. Многие даже приходят и говорят, а есть у вас красный халат? Мы сразу понимаем, что это Дахун Пау. Значит, это... Дахун Пау. бы Дахун Пау. Э, Довольно-таки известный во всем мире. Поэтому чай, он очень вкусный, имеет ореховый аромат, у него длинные чинки, вот как в, тут в купаже. Да. Смотри, супер тут. Если вас близко смотреть, как закрученные такие. Очень интересный. Угу. Э, у Луна он стабилизирует давление. То есть, если у вас высокое давление, вы можете... 3-4 чашечки в день выпить, и давление у вас стабилизируется. Но, опять же, это не является лекарством, то есть это не нужно его пить регулярно и фанатически. Ну да, если думать, что у вас вылечит. гипертензия у вас, то это не означает, что вам... Да. Просто как такие А ще й насолод, це важливо. Це вікна. Це й... солоду. Правда, так приємно всі красиво розкриваються в большой, крупний листик. Они имеют такого коричневого, зеленого цвета. Можу вам дякувати. Дякую, що напили. Доп'ємо вже після ефіру, красу показали. А ми обов'язково побачимося вже після нового року. До зустрічі. Судовості. слухайте, який аромат, правда. Поліна Гривасюк, ведучий спеціаліст чайної компанії, була гостем цього блоку. Ну що, поп'ємо поки що чайку. Дочекаємося 15-15, коли до нас прийде депутат Київської міської ради, і ми продовжимо спілкування. Будемо говорити про проблеми міста. Не перемагайте, будьте з нами. Смачного і